Привет, мои хорошие! Сегодня я вам расскажу об одной польской традиции, и я уверена, вы будете очень сильно удивлены, что такое может существовать в современной европейской Польше. Это традиция поляков ходить и кушать в молочные бары. Что такое бар млечный, откуда они взялись, почему они существуют в современной Польше и кто туда ходит, узнаем в сегодняшнем видео. По сути, молочный бар – это прям вообще дешевая столовая. Ее отличают убогий интерьер, персонал, который очень похож на советских разных теть на кассе и на кухне. И интерьер не просто убогий, тут вот, знаете, столы без скатертей, очень старая посуда, такая вот прям белая, некрасивая. У меня даже подстаканник для чая, он из пластика сделан. Тут обычно старый ремонт, очень мало есть млечных баров, в которых красиво, современно и, скорее всего, там дороже намного, чем вот в таких классических барах млечных. Ну и здесь, знаете ли, реально недорого. Вот, например, у меня зупа помидорова, она стоит 4,30 злотых. Еще у меня блинчики с яблочками, и тут очень много сметанки. Это стоит 8,80. И я заказала чай. Интересно, что чай стоит рубль 70, злотый 70, но к чаю же мне еще дали лимончик. И лимончик мне отдельно посчитали за 30 грошей. Да, подсчитанные финансы копеечка к копеечке – это тоже особенность баров млечных. В них даже очень часто цены не округляют. Ну, то есть можно встретить цену, например, я не знаю, 5 злотых 48 грошей, к примеру. То есть вот такое нечетное количество копеек здесь очень часто встречается, потому что они вот высчитывают каждый ингредиент в блюде до копейки. Суп я попробовала, он вкусный, хотя тут все очень достаточно неаккуратно порезано и, ну, как бы так. На вкус нормально, эстетически не очень. И блинчики. Тут на самом деле большое количество сметаны с сахаром. И ого, это так жирно. Слушайте, блин, он просто пожаренный в масле, как будто бы во фритюре. Блин со сметаной, жирный блин, жирная сметана. Здоровой едой этого назвать точно нельзя. А еще в барах дешево, не потому что это какая-то удивительная бизнес-модель, или они готовят из просроченных продуктов, или никому не нужных, а потому что они получают финансирование от государства. Финансируется, конечно, не все, насколько я поняла, финансируется сырье, там можно получить до 40 или 60% возврата денег от государства за продукты, которые вы купили, но, тем не менее, это очень хорошая помощь, и конкретно это помогает молочным барам выживать на рынке и подкупать людей низкими ценами. Для меня, конечно, остается открытым вопрос, почему при таком финансировании в млечных барах нет вообще ремонтов очень часто. Они очень часто вообще в плачевном состоянии, там что кухня, что залы, что столы, что посуда, все просто отвратительное и старое. Почему так, я не понимаю, ведь все-таки, получается, доход они имеют, и даже нормальный доход, и не объясняется их низкий доход низкими ценами. В общем, вопрос открытый, пишите в комментариях, что вы думаете по этому поводу, какая причина того, что в млечных барах очень устаревшие интерьеры и часто нет свежих ремонтов. Но не все бары такие, как тот, который мы видели в начале видео. Есть вот, например, такой бар в Кракове под Копытким. Это просто фантастика. Мне советовали сюда прийти местные, я долго это откладывала и жалею об этом, потому что такой красоты я еще не видела. Бар наполнен кучей цветов, растений, горшков разных, даже они все подписаны. Тут есть птицы, тут есть ковры, тут есть портреты, тут есть Ян Павел II, тут есть все, и это все всего лишь немножечко дороже, чем тот бар, в котором мы были в начале. Окей, но бар называется молочный, по-польски млечный бар. Но где же в них молоко, если в баре просто разная обычная национальная польская еда? Я-то думала, что название молочный происходит от типичного названия молочных кухонь, например, которые были в СССР. Ну вот помните или нет, я не помню, мне пришлось гуглить. Это те молочные кухни, где во всяких бутылочках и баночках выдавали бесплатное молоко и кисломолочные продукты для бедных советских детей. Вот я думала, что в Польше это какая-то трансформация этих молочных кухонь, наследие коммуны. Но нет. На самом деле, первый молочный бар появился задолго до Советского Союза, задолго до ПРЛ. Еще в 1896 году он был открыт в Варшаве. Бар работал для простых, бедных людей, у которых не было денег на рестораны. Там уже была концепция удешевления, ну, например, окружения, да, там столы без скатертей, к примеру. И блюда в основном там состояли из белого
из муки, из яиц и из молока. С 1918 года в стране был послевоенный кризис, выросли цены на многие продукты, но в млечных барах цены оставались прежними, ну или росли не так сильно, потому что находились они под контролем министерства. Поэтому млечные бары начали пользоваться еще большей популярностью. И уже коммунистическим властям этот формат вообще очень понравился, потому что он хорошо соотносился с представлением того, как должен жить современный коммунистический человек. То есть работать на заводе, кушать в столовой и не готовить дома. Поэтому млечные бары активно развивались, строились новые и были популярны у людей. Наибольшее их количество было открыто после 1945 года. Но в целом название молочных баров в каком-то смысле соответствовало содержанию, потому что мяса в них не было. Ну, оно было дорогое и было дефицитом. Вообще в больших городах во время коммуны в Польше мясо было не очень доступным продуктом. Конечно, оно было в селах, оно было у тех людей, которые имели доступ к селянам, которые его продавали, тех животных, которые выращивали сами, но в городах мяса особо не было, и в молочных барах тоже. В основном это были постные блюда из того же молока, муки и яиц. Ну, а сегодня в молочных барах очень много местных блюд. Например, у меня это куриная отбивная, если я не ошибаюсь. Но, кстати, тут еще подают такое традиционное для молочных баров блюдо. Это схабовы. Это такая большая свиная отбивная, размером, мне кажется, даже больше она должна быть, чем вот моя эта отбивная. В панировке, жареная во фритюре. И, короче, в барах млечных очень странный рецепт. Эта свинина должна отмачиваться в молоке. Странно, да? Ну и пробуем. Этот бар, кстати, как я уже сказала, немножечко дороже, но тут все приличнее, все здесь намного приятнее кушать. Блюда лучше приготовлены, более аккуратно порезаны. Здесь лучше посуда, хотя она тоже недорогая. У меня тут сырушка из морковки, то есть такой салатик. Просто натертая морковочка. Обычная куриная отбивная и пюрешка. Нормальная домашняя еда. Вкусно, отлично. Кстати, суп я съела, капустняк. Вот это все и компот стоило 19 злотых. Это блюдо дня сегодня. А у Максима был говяжий рассол, то есть бульон с макароном, с лапшой, вот, и с овощами, там, с морковочкой, с петрушкой, тоже очень вкусный. И стоил, по-моему, 6,50 злотых. Но кто же целевая аудитория баров млечных? Несложно догадаться, что это те люди, которые экономят деньги, потому что здесь дешево. Это студенты, это работники, не знаю, которые не зарабатывают очень много денег, это пенсионеры, часто. И кто еще? Ну, вот, кстати, в баре млечном, в котором мы были в начале выпуска, мы видели, например, бездомных, которые пришли покушать. Не знаю, то ли им там насыпают еду бесплатно, то ли это самое дешевое, что они могут позволить, но какой-то вариант из двух наверняка. Также в бар млечный приходят за домашней едой, за той едой, которую поляки привыкли кушать в своем детстве в доме родzinnym, то есть в доме, из которого они приехали, и они идут сюда за атмосферой Преэля и за детскими воспоминаниями. Ну, а также в бар млечный приходят еще, конечно, туристы за атмосферой и как бы тоже вкусной домашней национальной польской едой. Например, за этим я хожу в бар млечный, потому что мне нравится пробовать здесь польскую еду, различные супы, например. Вообще бары млечные – это тренд, поэтому недавно начали появляться такие новые прочтения баров млечных, которые называются милк-бары. Ну, это на базе барового млечного, другое вообще заведение, в котором выше цены, и блюда польской кухни уже не совсем традиционные. Ну, например, там могут подаваться блинчики с лососем. Ну, вы видели блинчики с яблоком, какие они должны быть в настоящем млечном баре. Ну и в милк-барах это уж совсем не то. Но не молочными барами едиными. Я хотела вам показать милк-бар, но, к сожалению, он сегодня закрыт. Поэтому привела вас в заведение, которое называется «Химера». В Кракове это такое полусекретное место, его с улицы не видно, непонятно, где оно находится, но здесь есть обеды, разные, очень много блюд. Ты как бы в буфете набираешь себе различные блюда. Можно взять зестов из 4 блюд, из 6 блюд. Я взяла из 4. Тут 3 у меня блюда и суп. Стоит это 18 злотых. И это место очень любят в Кракове местные жители. Поэтому, если приедете в Краков, обратите внимание и на бары млечные. На тот под Копытким, например, который я показывала в начале. И вот на это заведение «Химера». Поверьте, оно очень красивое, оно тоже безумно зеленое, большое, вкусное, недорогое. Не знаю, мне кажется, такое место стоит того, чтобы сюда зайти.
Ну и спасибо, что посмотрели это видео. Ставьте лайк, если вам было интересно. Пишите комментарии, что думаете по поводу баров млечных, по поводу национальной польской кухни и ненациональной. Дорого, дешево, вкусно или нет. Были ли вы в барах млечных или, может быть, хотите сходить после моих видео, или наоборот, не хотите никогда в них идти после этого видео. Короче говоря, пишите все, я все читаю и очень часто отвечаю. Ну и мне уже не терпится все это съесть, я очень голодная. И пока. Спасибо, что вы у меня есть. До следующего видео.